Продолжаем монтаж летнего душа с размерами 1 на 2 с разделкой, 3 высотой. Выставили брус 100 на 100, закрепили к брусу. Закрепили брус колышками. 4 колышка вбили, прикрутили. Поликарбонат у нас идет белый на стены. Да, парник прозрачный. Бак у нас идет 250 литров с подогревом. Здесь у нас провод вывели. С этой стороны будет вода. Сейчас будем делать трапик. Трапик также подготовили, напилили. И дверь. Дверь с форточкой у нас будет. Труба идет 20 на 40, плюс 20 на 20. Цинк, плюс полимерно-порошковая покраска 8-17 коричневого цвета. Вот перемычка. Прикручиваем. Ну и тут она. Не знаю зачем. Также потом трапик чик, чик. Он даже не висит, ничего. Нормально. Выложили трапик, подпилили его под размер внутренний каркаса. Нижний ряд поставили на ребро. Это то, что лежа. Брусок идет 30 на 40, трапик. Трапик мы делаем съемный, чтобы можно было приподнять. Внизу поработать, убрать. Сейчас все это ровно будем вставлять и скручивать. Нижний на ребро на 40. Закончили монтаж летнего душа с размерами 1 на 2 с раздевалкой, 3 высотой парник. Установили каркас, сам летний душ на брус 100 на 100, обработан антисептиком. Брус закрепили якорями по периметру. Также идет трапик съемный из бруска 30 на 40. Труба идет 20 на 40 плюс 20 на 20. Цинк плюс полимерно-порошковая покраска. Поликарбонат идет белый. На парник прозрачный 4 мм. Бак идет 200 литров, 250 литров с подогревом. Здесь у нас душевой набор. У нас отсюда свечки, крючки. Также сделали форточку на дверь. Форточку закрепили крючком. Вывели розетку наружу, все спрятали уже. Сборка трапика. Сначала отмеряем внутренний размер перемычек, потом длину также отмеряем, выпиливаем лишнее, отрезаем и потом уже собираем, выкладываем. Перемычки перекладываем на ребро, так как брусок идет 30 на 40. Здесь уже плашмя. Скручиваем, выравниваем, зазоры выставляем одинаковые. И уже по кругу скручиваем. Трапик делаем специально съемный, брусы не прикручиваем, чтобы его можно было снять, поработать с ним, помыть там внутри, чтобы он свободно. Вплотную там не надо делать его. Вставляем зазорчики небольшие.